Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня мы вам покажем старинное средство от кашля, которое подойдет как взрослым, так и детям. Сегодня покажем простой способ, как избавиться от кашля быстро и просто. Берем 2 чайных ложки сахара и сыпем их в черпак. Далее сверху льем около 1 чайной ложки обычной воды комнатной температуры, можно чуть меньше. Далее держим черпак над огнем, периодически перемешивая сахар деревянной палочкой или ложкой. У нас палочка для осмотра горла. Перемешиваем до такого состояния, чтобы сахар начал немного подгорать. В воде будет на вкус чувствоваться небольшая горечь. Так и должно быть. Наше средство супер готово от кашля. Что делаем дальше? Заранее готовим 1 кружку 200 мл кипяченой воды комнатной температуры, то есть вода остывшая. Быстро. В эту кружку быстренько вливаем слегка подгорелый сахар и перемешиваем. Получается полезный настой. Можно и черпак еще обмакнуть в этой воде. Больше ничего не добавляем. Такой настой даем пить как взрослым, так и детям при кашле. Настой делаем ежедневно. Можно делать несколько раз в день. Благодаря ему кашель проходит очень быстро. Наши дети 3 лет и 9 лет пьют без проблем. При желании в теплый настой можно добавить мед для сладости. Друзья, мы приготовили отличное средство от кашля, которое использовали еще в 60-е годы. Сейчас я попробую. Нормально. Лечитесь. Это средство моментально убирает кашель. Можно лечить как взрослых, так и детей. Бюджетнее и проще вы просто не найдете. Сейчас мы вам показали первый вариант. Давайте приготовим еще второй. Особенно его любят дети. И второй способ, о котором многие знают. Берем 1 столовую ложку и насыпаем в нее 1 чайную ложку сахара. Сверху или капельку водички, или пару капель лимонного сока. Держим ложку с сахаром над огнем и даем ему расплавиться и слегка подгореть. Не сильно, иначе будет очень горькая масса. Затем кладем ложку на тарелку и даем сахару застыть, после чего предлагаем ребенку в виде леденца на ложечке. Так же как вариант взять деревянную палочку, обмакнуть в этой сахарной массе, когда масса застынет, предложить ребенку в виде леденца. Делаем периодически такую полезную конфетку ребенку при сильном кашле, и уже через короткое время вы заметите, как ему станет намного лучше и кашель прекратится. Вот такие советы из прошлого мы сегодня вспомнили. Надеюсь, они вам будут полезны. Пишите в комментариях, кто такими способами лечился, помогали они вам или нет, и знали ли вы о них вообще. Очень интересно. Если видео было полезным, то ставьте лайк.